девушки и девчонки, а также все телезрители. В эфире самая познавательная, развлекательная и увлекательная программа «Кашелопы», и я ее ведущая София Ахназарова. Вы спросите, что это у меня такое интересное в руках? А ну-ка присмотритесь повнимательнее. Этот маленький домик – это уличная кормушка для птиц. Ведь наш сегодняшний выпуск будет посвящен всем тем, кому в холодную зимнюю пору нужна наша помощь. Привет, Софийка, а что ты тут делаешь? Привет, Костик. Предлагаю сегодня заняться полезным делом. Давай вместе покормим зимующих птиц в нашем городе. Давай. Но у меня нет кормушки. И кто знает, где их достать? Привет, ребят! А еще мы не знакомы с птичьим рационом. Я вот, например, жареную картошку фри люблю, а пернатым вряд ли такое блюдо понравится. Софийка, а что это у тебя такое? Мы вчера с родителями смастерили настоящую кормушку. Это совсем не сложно. Главное – желание и рабочий интернет. Предлагаю всем подключить взрослых и сделать конкурс на самую лучшую кормушку. Вы можете использовать пластиковые бутылки, коробки от конфет и даже апельсиновые корки для тарелочек, куда потом можно будет насыпать корм для птиц. Главное – желание и умелые ручки. Придется срочно записываться на курсы «Очумелые ручки». А давайте прямо сейчас сделаем пару кормушек и покормим птичек. Хорошая идея. Побежали. Кормушку сделаю для птиц, для воробьев и для синиц. Пакет возьму от молока и дырки сделаю в боках. Насыплю крошек и крупы, чтоб пировали воробьи, чтоб птички в гости прилетали и никогда не голодали. Кормушки можно сделать из чего угодно. В основном из того, что чаще всего выбрасывают. Это старая коробка, пакет от кефира, пакет от сока, бутылка пластиковая, даже календарь и старая корзинка. Ну что, приступим? А тут пусто. Птицы очень любят семечки, зерно, овес, орешки и белый хлеб. И кусочки сала. А вы не знали, это самое настоящее лакомство для синичек? И для моего папы тоже, но поделится. А вы не знаете, где лучше размещать кормушки? Сейчас я прочитаю. Кормушки нужно размещать в тех местах, которые защищены от ветра и недоступны для кошек. Лучше на ветках деревьев или же в колючих кустарниках, где часто прячутся птицы. Аделина, посмотри, какая у меня модненькая кормушка получилась. А вот моя. А вот моя! Давайте крепить эти мини-столовые, а то наши птички уже заждались вкусностей. Пошли!
какие же у нас получились замечательные и оригинальные кормушки. Думаю, что в восторге будут не только птицы, но и все внимательные прохожие. Софийка, а ведь не все птички смогут поместиться в наших кормушках и полакомиться. А как же сороки, голуби и водоплавающие птицы? И ведь тоже не сладко приходится зимой. Голубей часто подкармливают жители Ильичевска во время прогулки в парке. А вот как можно помочь водоплавающим птицам, вы узнаете, когда мы побываем на Сухом лимане. Там на Воронной переправе уже больше месяца собрался целый птичий базар с лебедями, чайками и утками. У нас остался еще хлеб и корм. Давайте устроим всем пернатым города праздник. Ура! Полетели! Right from the start, you were a thief, you stole my heart, and I, your willing victim. I let you see the parts of me that weren't all that pretty, and with every touch you fixed them. Now you've been talking in your sleep, oh, oh, things you never say to me. Oh, oh, tell me that you've had enough of our love, our love. Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second, we're not broken, just bends, and we can learn to love again. It's in the stars, it's been written in the scars on our hearts. We're not broken, just bends, and we can learn to love again. I'm sorry, I don't understand where all of this is coming from. I thought that we were fine. Oh, we had everything. Your head is running wild again. My dear, we still have everything, and it's all in your mind. Какие же они грациозные и прекрасные, белые лебеди. А еще храбрые, сильные и величественные птицы, которые смело защищают свое потомство. Да, и аппетит у них хороший. Что-то я так засмотрелся на птичьи трапезы, аж сам проголодался. С вами была самая познавательная, развлекательная и увлекательная программа «Кашелопы». И я ее ведущая София Ахназарова. Пока! Free, free to be myself. Free to need some time. Free to need some help. So I'm reaching baby out when I'm lonely in the ground. While the sighs get too loud, I'll be crashing on my couch. And even if I never forget you, baby, tonight I'm gonna let you make my baby go. Always said I know, at least I got my friends. Sure ain't caught in the wind, they got my back until the end. If I never fall in love again, well at least I got my friends. Like a light bulb in the dark, 70 from the sharks. You will know I got a broken heart. Well at least I got my friend, got my friend, got my
птицы очень любят семечки, зерно, овес и даже... Зерно, семечки, овечки и овечки. Какие овечки? И кусочки сала. Другую руку, София. Ну что за понты, съемка идет. Поехали. Вот моя. Аделина, посмотри, когда у меня получилась вот моя кормушка. Аделина, посмотри, вот моя кормушка. А вот моя. А вот моя. А вот моя. Все. Ну что ты на меня была? Я говорю, ты слушаешь, но на меня не смотришь. С вами была София Ахназарова. До новых встреч. Пока!